Скажите, вот снятся сны, а кому-то белиберда, кому-то вполне реальные вещи. Вот сны — это что такое? Сновидение– это работа нашего мозга. С точки зрения сомнологии, медицины сна, сновидение– это что-то не очень интересное, это побочный продукт, и мы на нем не заостряем внимание. Есть сновидение, значит, так нужно мозгу. С точки зрения психологии, психоанализа, по работам Фрейда и не только, это отдельная история, где можно покопаться. В общем, это такая дорога к нашему бессознательному, такая королевская дорога, и анализируя свои сновидения, очень много чего можно узнать о себе, тайного. А каким образом анализировать? Анализировать Соник? есть специальные, нет, не соник, есть специальные практики. Через символы, через символизм мы можем понять наше подсознание.